Сегодня будем играть в Soul Knight. Попробуем пройти эту игрушку. А сейчас пока все по-быстренькому пройдем. Надо идти по-быстренькому до босса. Это сильно фигня. Так, следующую комнату. Ну, проходите. Так. Вот старого пистолета возьмем катану. Как раз то, что надо. Давайте оружие ближнего боя, может стрелять пули возьмем. У нас как раз катана. И духовая тульпка. Иди сюда. Обычный у меня сундучок. Лук, где? Мы начинаем на 1-2, нормально. Вот сегодня он нам поможет. Давай сразу же в портал пойдем, до комнаты еще бежать и бежать. Так легко прошли. И как делаем? Брать мы не будем. Погнали в следующую комнату. Давайте получение энергии при убийстве врага. На следующем уровне будет босс, у нас тут катана и АК. Ничего страшненького. Любому боссу первым боссом будет стоить оружие. 90%. Тут нужно вопрос природы мне нравится. Так. У меня есть два вложения, кто будет. Даже 3. Это елка, да, 3. Елка, король снежных обезьян. И еще кто-то. Так, уже 64 минуты. Если будет кто-нибудь, который оружие, то мы его сможем купить. Это босс.
Давайте сразу на сундук входим. Что тут? МП5. Значит, босс будет очень далекий. Такое оружие. Погнали наверх. Угу. Вот сейчас сразу уже пойдем на босса. Так, погнали на босса. Сока. Идем. Короче, снежных обезьян. Так он такой вот легкий. Давайте его ака будем бить пока. Сейчас мы его убьем. Убили. Так, и тут зеленый слайдер. Давайте его вместо посоха природы возьмем. И возьмем улучшение запаса здоровья. Тут оно нам пригодится. Кака в руке? Мы должны пойти сок найт. В этом видео, ребят, должны. Угу. Морозный лук. Он у нас не нужен. Так, убавим немножко, тут музыка слишком. Так, подхилимся. Тут я не знаю, где будет босс. Давайте мы сейчас их убьем. Так, убили всех. Подберем зельку здоровья. Дали, спасибо. На 123 монетки, ребят. Давайте используем в автомате. Это что это такое? Этическая терапия. Не нужно. Пойдемте-ка на сундук. Тут рапира и вулканический бластер. Никто другой не возьмем. По-моему, 2,8 будет босс. Мне так кажется. Надо меня убивать. Так, инженер, что он мне даст? Что это такое? Ну-ка. Ракетная пушка. Вместо АК возьму точно прям. Будет.
Ее для босса надо будет взять. Так, поберем сундук. И на сундук. Тут у нас следок судья и морозный лук. Ни то, ни другое нам не нужно. О, энергия. Отличненько. Тоже тут сильная пушка это. Не стреляй. Отхилимся. Зелька здоровья. И портал. Давайте ему чуть как бы не возьмем. Нет, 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 не убивайте. Все отличненько. Не пикай мне тут. Так, энергия, хорошо. Пойдемте на сундук. Тут у нас кластерные ракеты и улучшенное ПП нового поколения. Ничего мы не возьмем. Только вот тут только из этого сундука нам денежки. И энергию. И зайдем в портал. Ой, ты плохой. Вот этот плохой очень. Пулеметчик с миниганом. Статус священника? Не надо. Так, того убили. Теперь надо и этого убить. Пойдемте-ка зайдем в сундук. И тут морозный меч. Не надо. А тут босс. 2,5. Там где враг-то? Пум, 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 пум. Сейчас пойдемте-ка. Возьмем энергию. Давайте зеркальную энергию еще возьмем. Она вроде должна там быть. Да. Большое энергии. И идемте на босса. Сейчас ракетной пушкой его. Он уже можно будет и зеленым снайдерным. Великий рыцарь. Что тебе не стоит чат? Кто такой? Нет, хилимся, ладно. Воскресимся. Воскреснем. Так, укрытие. Давай, фигачим. Да не вон себя.
Био, пожалуйста, не надо. Ну, ребята, с вами был Seven. Мы почти прошли Soul Knight. Всем пока.